Холодильник Х1602 – грандиозная новинка 2018 года от компании Атлант. Это однокамерный холодильник без морозильного отделения, который сочетает в себе индивидуальный стиль и превосходное удобство использования. Это замечательный вариант для большой семьи или для тех, кто не хранит замороженные продукты. Устройство выполнено в белом цветовом исполнении с наружной вертикальной ручкой-скобой серебристого цвета, которая подчеркивает эксклюзивный дизайн модели. Удобная организация внутреннего пространства холодильника позволяет разместить все самые необходимые продукты. В камере расположено 5 полок из закаленного стекла. Для размещения крупных упаковок с продуктами их положение можно изменить. На двери холодильника установлено 5 емкостей из ударопрочного пластика, в том числе емкость нижняя с ограничителем для бутылок и емкость верхняя с крышкой, которая подойдет для хранения лекарств и косметики. В отделении свежести Super Fresh Box созданы прекрасные условия для хранения мясных или рыбных продуктов. Регулируемый уровень влажности в сосуде гидробаланс зонд сохранит сочность и вкус овощей или фруктов намного дольше. Помимо этого, в холодильнике есть новые элементы комплектации: подвесной контейнер Pullbox, подставка для бутылок и лоток для 12 яиц. В модели реализована автоматическая система оттаивания, которая предотвращает образование льда и иния в холодильнике. Новая модель оснащена светодиодной LED-подсветкой, которая ярко освещает внутреннее пространство холодильника и потребляет намного меньше электроэнергии, чем обычные лампы накаливания. Панель управления Touch Control со светодиодной индикацией расположена за дверью холодильной камеры. Управление холодильником можно осуществлять с помощью удобных сенсорных кнопок. В холодильнике есть функция суперохлаждения, которая поможет быстро охладить напитки или большое количество свежих продуктов. Холодильник Х1602 – это современная техника, которая украсит любой интерьер и станет надежным помощником в быту. Потребитель будет приятно удивлен как ценой, так и возможностями новой талантливой техники Атлант.